Умница и красавица. Именно так была представлена новая глава Одесской таможни Юлия Марушевская. Ее задание – есть изменить систему, создать такие правила игры, которые будут комфортны для бизнеса и для тех людей, которые хотят работать честно. Девушке несказанно повезло. Она выиграла открытый конкурс на место начальника Одесской таможни за день до его окончания. И была представлена самим президентом. Это молодая, красивая, Дуже Очень... Эффективная, эффективная Жиночка, очень добрая, известная. Для чего на самую денежную и самую крупную украинскую таможню поставили неопытную девушку с филологическим образованием? Секретные материалы решили разобраться, что новая начальница уже успела понять в таможенном деле, и как она собирается реформировать одну из самых проблемных таможен в Украине. У одесской таможни новая начальница Юлия Марушевская. Моя мета за четыре месяца – создать зону прозорого митного контроля. Она, как и все, обещает побороть коррупцию и провести на таможне глобальные реформы. Спрощение процедур и также спрощение законодавства мы ставим себе как одно из заданий. Естественно, опыта в таможенном деле у девушки никакого. На вопрос общества, почему именно она и за какие такие заслуги, губернатор Одесской области отвечает железными аргументами. Потому что умная и красивая. Во-первых, она очень компетентная и умна. Во-вторых, там мы идем с целой группой. Руководит таможней Юлия Марушевская вот уже месяц. Секретные материалы решили выяснить, насколько эта умная красавица смогла вникнуть в нюансы своей новой работы. Задаем главе таможни элементарный вопрос. Какой объем груза в тоннах? В контейнерах проходит через Одесский порт. Я не могу сказать в тоннах, сколько проходит вантажей через Одесский порт. Но ну, в контейнерах, я думаю, что у вас... Что сейчас очень изменились цифры. Но получить ответ нам так и не удалось. Все-таки like, какие у нас примерные цифры? И почему они изменились? Вы говорите, сейчас поменялась ситуация. Почему? Так, я вам могу сказать... Можу сказати тільки кількість, в принципе, надходжень. Ну, давайте. Змінилось Насправді, на, на порівняно з вереснем, на, наші цифри не змінились, вони навіть зросли. Тобто ми на 0,2% піднялися. Як конкретно буде мінятися таможня? Нова начальниця пока не знає. Про реформи говорить общими фразами, похожими на політичні лозунги. Моїм завданням є змінити систему. Є створити такі правила гри, які будуть комфортні для бізнесу і для тих людей, які хочуть працювати чесно. кто конкретно будет помогать юной девушке проводить реформы, она пока тоже не знает, но полностью доверяет своей молодой команде. Потому что сама только с Грузии. Немного подумав, новая начальница все-таки вспоминает одного члена своей команды. Ну, пару фамилий назови. Боже, зараз секс имена призвучит. Да, да, да. Семен будет моим заступником с наступного тижня. Но почему же Юлия не упомянула о своем главном помощнике Георгии Цхакай? Неужели до сих пор не может выучить эту сложную грузинскую фамилию? Я еще все призыща выучила. Георгий Цхакая – соратник Саакашвили, главный таможенник Грузии времен президентства МИХО. Теперь он зам главы Одесской таможни. Неужели его руками Саакашвили собирается контролировать денежные потоки в Одессе? Возможно, чтобы избежать именно таких неудобных вопросов, Марушевская не назвала фамилию именитого зама на своей, так сказать, презентационной пресс-конференции. Кроме того, Юлия Леонидовна почему-то забыла о своих замах, которые уже давно в системе и знают, как она работает. У нее два зама есть. Это та, госпожа Орехива, о которой пишут, что она взяла взятку там 50 тысяч долларов, которая сейчас, по моей информации, находится на больничном. И господин Иваненко он зам начальника таможни по контрабанде. Это все люди, аффилированные с фамилией такой, как Романенко, то есть системой Калетника. Интересно, почему госпожа Арефьева, увлеченная в коррупции, все еще не уволена? Я ее еще жодного разу не видела, на работу она не появляется, и ну, я знаю, что... Э, зараз ведутся какие-то справы до того, про щодо, щодо цього корупційного випадку, про який ви згадали, Я з нею не співпрацюю. І для людей з корупційним минулим місця в нашій команді немає. З командою з горем пополам розібрались. Но вопрос реформ і конкретних змін остається відкритим. За день до окончания открытого конкурса на место главы Одесской таможни в нем внезапно появилась победительница, которую представил сам президент. найближчим часом будет мати свого керівника мытницы. И она вам, ця молода, красивая, дуже активная и эффективная жіночка, дуже добре відома. 26-летняя активистка Майдана, которую губернатор нашел, как он говорит, в Ютубе. Так я познакомился с ней по стиле экрана. И тут же сделал своим замом как и предполагалось, стремительно взлетела вверх по карьерной лестнице. Работала ли Юлия в сфере таможни? Нет. Свою работу на новом посту она начала с изучения терминов. Не запрещу, что я с утра до ночи разбираюсь, я изучаю там все термины, там с... там в том, что корзница там между двойцем на самом том, все эти особенности оформления мытной вартости, я это изучаю. Интересно, знает ли начальница одесской таможни, сколько сама будет зарабатывать? Моя зарплата где Я, я, я бачила ее в штатном раскладе, сейчас вам скажу. Близко трех тысяч гривен. А как вы будете за нее жить? Это невозможно. Я считаю, что невозможно выжить за три тысячи гривен в Одессе, когда аренда житла стоит 5-6 тысяч гривен. Из официального запроса мы узнали, что зарплата Юлии 3073 гривны. Неужели человек, через которого ежедневно проходит миллионы гривен, способен честно работать за 3073 гривны? Какой должен стать зарплата начальника таможни? Но ну, вот чтобы, потому что э, вы как бы берете на себя большую ответственность mm -hmm. и большой объем работы. Ну так, и что там я хочу сказать, что 0,5-10 сотки в державном это, это миллиардные отходжения. И фактически люди, которые принимают решения по этим миллиардным отходжениям, они отрывают там десятки э, тысяч гривен. Так на что же? собралась жить Юлия Марушевская. Слава Богу, мне моя родина. И, ну, я я, разумею, что сейчас державная служба – это волонтерство. У Марушевской действительно нет ни машины, ни квартиры, ни бизнеса. А на работу она ездит, как утверждают на таможне. На чем придется? Приезжает риск помощники. помощник там есть у нее. Советник там, или как его сказать? Я последнее время Марушевская появляется на вот этой «Шкоде», которая якобы является служебной машиной таможни не разобравшись во всех нюансах таможенного дела и даже не выучив поименно людей из своей команды, Марушевская с первых дней начала свои реформы. 30 октября девушка подписала свое первое распоряжение об определении форм контроля при таможенном оформлении. По ее словам, теперь товары из 30 стран будут растамаживать по цене, указанной в договоре. То есть теперь, если бизнес співпрацює с этими странами, и имеет прямий Рахунок, прямий договір з цією країною, країною-виробником. Наші митні пости, наші колеги не мають права затримувати цей вантаж і доглядати його зайвий раз. І не мають права притягувати е, ціни за вуха, а йти треба тільки. за теми и цена, и не в контракте. Это якобы пойдет на благо бизнеса, но одесский бизнесмен Вадим Черный утверждает, что эффект будет обратным. Так называемая реформа лишь способствует увеличению контрабанды. Команда реформаторов они предлагают на самом деле изящную схему белой контрабанды, вместо того чтобы изменять. Э, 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 кода груза, вместо того, чтобы изменять вес, вместо того, чтобы тащить грузы на другие таможни, они предлагают растамаживать по инвойсным ценам вместо индикатива. Судя по этому назначению, реформировать таможню по-настоящему никто не собирается. Старые замы остаются на местах для того, чтобы обкатанные схемы работали, как и прежде. Но наполняли уже новые карманы.